Сегодня важный день в нашей борьбе за Кушскую косу. И от того, досмотрите вы этот ролик до конца и нажмете ли на кнопку «Поделиться», зависит судьба места очень важного для всех калининградцев и многих жителей России. У нас уже есть с вами в запасе тактическая победа. Мы отменили тайные публичные слушания по застройке Кушской косы, но сегодня настал момент для главной битвы. Национальный парк Кушская коса, объект наследия ЮНЕСКО, один из главных природных символов нашей страны, через территорию которого проходит крупнейший в Европе миграционный путь перелетных птиц. Их пролетает через Кушскую косу 10 миллионов за сезон. И в этом месте власти Калининградской области решили построить стену смерти. Апарт-комплекс высотой 21 метр, общей квадратурой 270 тысяч квадратных метров, с намывом искусственных островов в акватории Куршского залива. Ученые института АРАН полагают, что строительство апартаментов на пути следования перелетных птиц является смертельной ловушкой для пернатых с угрозой гибели до 15 тысяч особей в сутки. Эта информация, как и 95% информации из заключений исследования ученых РАН, почему-то не вошли в окончательный проект оценки воздействия на окружающую среду данного проекта. Кто-то сознательно утаил степень негативного воздействия на экологию национального парка строительства стены смерти. Власти говорят, что ничего страшного не происходит, не надо волноваться, все под контролем, никакого такого проекта не планируется. Не надо ничего защищать, все защищено уже. И лишний раз эту тему еще раз, так сказать, там кто-то поднимает, ну пусть придут ко мне, я, так сказать, простым русским языком объясню, что решение принято, значит, действуем в соответствии с решением. Ну, я юрист и привык доверять официальным документам, а не словам чиновников, что, собственно говоря, рекомендую делать и вам. И пока действует соглашение правительства Калининградской области с застройщиком стены смерти компании «Спецавтотранс», подписан в 2023 году губернатором Калининградской области, этот проект строительства стены смерти юридически жив. Поэтому я создал петицию в адрес генпрокурора и представителя правительства Российской Федерации. Разместил эту петицию на созданном нами сайте safebaltica.org с требованием расторгнуть соглашение правительства Калининградской области с застройщиком стены смерти и провести прокурорскую проверку по факту фактически искажения экологической экспертизы по данному проекту. Подписать петицию может любой гражданин Российской Федерации вне зависимости от региона его проживания. И более того, я рекомендую сделать это всем, ведь если сегодня под застройку можно отдать нацпарк и объект ЮНЕСКО, то завтра закатать в бетон можно любой парк, берег, сквер. Чем нас больше, тем весомее наши требования. Вместе мы обязательно сломаем эту стену смерти. Всего доброго. Спасибо.